Пипец. Ой-ой-ой-ой-ой. Навалило снега, всю ночь фигарило. Сейчас мы пойдем посмотрим, что у нас там. Зима как будто 200 лет. В обед. Вот и все завалило. На гараж, кстати, обрыть. Коты тут ползают. Домик там стоит. Ну, чё, тут все понятно. Фасад надо скорее делать, закрывать. Вот уже теперь эту зиму будет стоять. Но я к тому, что металлом мы хотели обшить. Да, конечно, он будет металлом зашит. Ой, ё-моё, нифига, тут забурился. И терраса будет на зиму, она будет вот поле-то эти мягкие херовины-то я хочу, и чтобы закрыто было. Ну, прозрачно. Ну чё, вау не произошло. Ну, понятное дело, что тут такое дубаком все это с него ушло. Сейчас я его подтоплю нормально. Даже из минуса не вышло градусы. Занимаюсь какой-то хреномундией. Блин, вода есть в колодце. Буду отсюда черпать хотя бы на мытье. Пока вот так вот. Ну ладно. Плюс, ну, был сейчас микродождь. Плюс этого дождя, что машина обледенела вся, ее можно чистить шваброй. Ну вот, завалину зарыл. Там бок прорыть надо обязательно. Ой, там дом торчит сзади. Дом. Дома тут обслуживаю, блин. Все, здесь дверь забомбил, замотал. Было открыто, блин. Конечно, у меня дуло в подвал. Сейчас пойду с той стороны подвал закрою. Там какое. Решил утеплить. Сделать все по уму, иначе это бессмысленная, блядь, топка вообще. Ребята, вот пришел еще. Кинул дровишек 3-й раз. Ну вот я кидаю вот ведро, что по диаметру влезает. В принципе, есть немного. Ну и короче, после 2-й топки здесь уже прям тепленькая. А самая фишка, что теплая. Вся плоскость, все боковины. Вот. Теплая прям. Вот здесь вот ледяной пошел. Кайф. Задняя стенка. Вот тут теплые места уже. Вот тут теплая. Ну тут толщину прогреть, чтобы саму топочную заднюю. Я думаю, надо конкретно потопить его. Да, спереди тут уже прогрелось. Вот здесь вот. Вот тут холодная. Вот тут теплая. И теплая. Наверх не знаю, докуда тепло. Где посмотреть надо. О, здесь тепленько. На такой высоте мне нравится. Ну, короче, блин. Он разогревается равномерно, мне так нравится. Нет таких прям. Самое теплое место это здесь. Вот. Ну, но тепло везде уже есть, это хорошо. Я доволен. Заметил такую фишку. Эти места могут работать как вспомогательные тяга. Если окна будут закрыты, ты открываешь, он тянет туда.
А то я вчера, блин, щепок нажег и хотел тут какой-то эффект. По поводу напыления полиуретаном. Созванивались с человеком. Я хотел этот видос сделать, запись самого разговора, но решил удалить. Все, мы решили сделать напыление. Напыление будет 5 сантиметров. Какой-то полный, ну, не открытой ячейкой как-то там. Оно, короче, будет такое совсем пластиковое. Короче, как мне рассказали, я уже почитал, много изучил. Оно 1 сантиметр этого напыления, 5 сантиметров ваты. По пеноплексу, короче, в половину превосходит пеноплекс по тепло этому. Ну, не знаю, пеноплекс сам по себе теплый. Ну, в общей купе у меня получится 10. Плюс это будет вот так вот напылено сюда. Вот я что именно хочу. Этот эффект. И это уже будет на самом деле очень капитально. Но если вдруг что-то будет не так, и крыша будет как-то все-таки выпускать тепло, мы еще ряд пеноплекса можем сюда воткнуть на самый край. Посмотрим, во-первых, как шумка будет работать. Я думаю, что это в любом случае. И хочу такой монолитный кокон забомбить. Вот. И это будет происходить на этой неделе. Ориентировочно даже, наверное, в четверг, пятницу, субботу. За 2 дня они должны справиться. Сейчас вот буду все здесь разбирать. Думал, им краном помогать буду, оказывается, но я посмотрел, что находиться в помещении невозможно будет. Надо будет замотать камин, надо будет замотать все окна. Хотя они это и сами делают, но все равно. И по поводу нагнетания здесь тепла мы поговорили и решили, что не надо нагнетать здесь тепло, но это протоплю и больше, в принципе, не буду заниматься фигней, чтобы большого перепада не было. Если где-то есть полости какие-то, дырочки, чтобы там не образовался иней, не образовывался. Ну и чтобы хорошо напылить. Так что вот, главное здесь не минус совсем галим, будет здесь там плюс 2-3 градуса, ну и нормально. А сейчас я пошел есть и продолжать заниматься бытовухой, а потом разбирать здесь. И сегодня я уеду в город, надо съездить, прийти в чувство. Ладно, постепенно вхожу, психую тут, но постепенно справимся. Херня это все. Руки-ноги есть, с чего унывать, да? Ну все, утеплился. Снеговода морозостирол. Вообще офигенный утеплитель, если что. Экологически чистый, просто идеальный. Подходит. Просто дышать можно, просто пить можно, есть, если захотите. Офигенный материал. А сейчас мы установим ручечку. Все ручки оказались во всю длину двери. Я хотел метровую, но оказалось 1,5. Теперь мы хотели во всю длину. Но была метровая, мы как бы, ладно, метровая. Потом нам говорят, типа, вот есть 1,5, идет 1,5 на длине. Просто, ну ладно. Сучка. Поставим. Система, видите, какая? С одной стороны винтом вкручиваешь, а с другой стороны просто и на 6 играем. Ну, понятное дело, что изнутри она винтом вкручивается на тягу, и чтобы ручки были спрятаны внутри. Ого! Херня полная. Самое смачное, да? Когда она хорошо снимается. Ой, какая она клевая. Прикольно. Класс. Офигенно. Ну скажите, что не круто. Блять, прям хочется браться. Ну нормасик. Я думал, 3-е крепление надо, но да. Очень даже хорошо. Ну чё,
Блин, прям надо спустить. Или ключом пользоваться научиться. Вот такая вот механизма. Надо доводчик в обязательном порядке. Эти открывашки, вот это витражки. Нахер бы надо. Все. Закрываем домик. Слушайте, здесь он в третьей топке он начал давать тепло. Почти нолик. Мы выходим с минусовой температуры. Да, его надо натопить. Ну, сейчас, понятное дело, с такого нуля мы топим это. Когда будешь на поддержании, стопил, как бы, я думаю, что он будет конкретно давать тепло и очень долго. Стена прогрелась уже так равномерно. Показатель того, что начинает плюсеть, здесь начинает оттаивать, поплыл лед. Здесь капает конденсат. Офигеть. Смотрите, как конденсирует. Ну логично, здесь минусовая, внутри тепловая. Сейчас железо конденсирует. Ясно, в чем дело.